Всем привет! Сегодня я вам покажу чайника. А ты чайник какой? Еще я взрываю. Ай! Да, нет. Помните, мы с ним снимали серию Гренни? Да? У меня после этого другой. Да фиг, где ты эту фигню взял? Вон там. Положи. Ладно, Никит, давай снимем общее видео. Не будем враждовать. Пойдем-ка. Блин, трусы спадают. Ха-ха. Так Ах ты, блин, жир-трест. В следующем видео я прикрываюсь. Я ему сказал, что буду безоружный с ним, а на самом деле нет. Буду вот толкать, а потом изобью его. Сейчас я его изобью. Ой, я его не бил, буду избивать так, ну я немного его так побью. За все, можно так сказать. Вот таковы у меня дела. Женька!